Это мой костер. Это наш костер с Егором. Скажите, очень клевый, да? Да. О, просто супер. Привет. Привет. Привет всем. Это костер наш. Сегодня мы на походе. Просто друзья. Можно я скажу кое-что? Давай. У нас сегодня пикник. Да, пикник у нас сегодня. Скажите просто супер. Супер, супер. Супер. Кажется, они уже сказали. Поставьте еще лайки. Ставьте Ставьте лайки, подписывайтесь на каналы и... Ну как? Ну, скажите просто. Да. Здрасте. Здрасте. Угадайте, что это у нас? Костер. Мы сами разожгли. Мы взяли сами такую его тут- воду, чтобы потушить. Вода. Бутылки. Йогурт. Еда. Давайте, что я покажу, что у нас в еде. Шоколадка. Это мой Егора шоколад. шоколадка. Бублики. Йогурт. Это мой йогурт. Еще мой бутылка с телефон. водой. Спички. Сумочка. Мои сумочки. Ничего. Да. Чехолчик, все такое. Ну, для девушки главное это все. И вот Егора. Вот здесь все пилки такие, вода. Главное, жалко то, что наши друзья не пришли, их наказали. А их потому что наказали, а у кого-то есть рожки. У меня рожек нет. Вот. Я попью простой воды. Пей. Давайте посмотрим, как Егор пьет. А я пью с этого. Я не хочу. Скоро мама с папой мне закажет бутыль. Май бутыль. Я буду носить его каждый день. Поверьте. Надо поставить палки. Не надо, Егор, ничего ставить. Не будет костра. Это просто супер. Супер, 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 супер. Скажите, красивый у нас. Что вам еще рассказать? У нас в Полтавке, как мы говорим, древний дом. Вон